Дорогие друзья, самый простой и эффективный способ привлечь к себе большие деньги. Это называется денежный магнит. Берем две свечи, зеленых лучше всего, потому что они как раз символизируют богатство, как юго-восточный сектор, и берем три монетки. Лучше всего достоинством 5 рублей, потому что издревле пятачок привлекал очень хорошие и большие деньги. Кладем монетку между свечами и как бы таким образом скручиваем свечечку, следующую монетку и снова скручиваем. Я вам сейчас покажу, что получается. И следующую монетку и снова мы скручиваем. Вот таким образом получается у вас три монетки. Мы зажигаем свечи, ставим специальную подставочку и отправляем в юго-восточный сектор. Юго-восточный сектор, либо если вы знаете, где у вас находится 20-летняя денежная восьмерка. Эти монетки, свечечки сгорают, и эти монетки обладают очень сильной энергией. Вы обязательно должны положить эти монетки в кошелечек и положить под коврик перед вашим домом, да? То есть под половой коврик, перед входной дверью. Эти монетки заряжаются очень хорошей энергией изобилия, потому что в свечи добавляются специальные эфирные масла, да, которые как бы эту энергию изобилия несут. Вы также можете сделать такой ритуал с несколькими свечами, да, и зарядить как можно большее количество монеток и разложить их по углам вашего дома. Также можно добавить в холодильник, только следите, чтобы монетки не покрывались какой-то плесенью, потому что это наоборот будет застой в продуктах. Можете положить в какой-то специальный пакетик. То есть таким образом, если у вас везде лежат монетки, деньги тянутся к деньгам, и вы будете богатеть с каждым днем. Вот увидите, какие чудеса творят такие монетки. Но в кошелечке такие монетки должны быть просто у каждого человека. Конечно, нужно начинать делать ритуал этот именно в новолуние. Это самый сильный день для такого ритуала, чтобы денежки росли. Также вы можете перед тем, как эти монетки добавить в свечи, выйти на новую луну и сказать: новая луна, серебряная монетка, серебряная луна, дай мне денег, дай мне сполна. Также вы можете зарядить эти монетки в полнолуние, да, потому что луна очень сильна. То есть в новолуние деньги растут, увеличиваются ваши доходы, в полнолуние увеличиваются ваши доходы, если вы уже чувствуете себя достаточно обеспеченным человеком, да. Также хочу вам сказать, что я вообще люблю в любых ритуалах использовать какие-то мои такие символические вещи, да, которые символизируют какой-то фэншуй. То есть, допустим, вот такой ключ – это ключ от новой недвижимости. Да, я заряжаю его в денежном ритуале, в новолуние, делаю такие монетки, кладу в кошелечек, а ключик вешаю к себе на сумочке, но, естественно, загадываю, что у меня появляется новая недвижимость именно там, где я хочу, в том городе, где мне нравится. Поэтому вы всегда относитесь к ритуалам очень творчески, да? В ритуал на любовь вы всегда можете добавить птицу феникс, символы счастья. В ритуалы денежные вы всегда можете добавить те вещи, которые именно ваше подсознание, вашему подсознанию напоминает о деньгах. Поэтому всегда используйте все, что есть у вас дома, для энергии изобилия, богатства, счастья, любви. И поверьте, результаты не заставят себя долго ждать. Я желаю вам счастья, я желаю вам процветания, я желаю вам удачи.